Всем привет! Посмотрите, какая погода у нас. Ужас! Метель. Настоящая прям зима. А в Москву звонила, там вообще деревья погнуло на улицах. Сейчас разбирают все, их пилят, на дороге попадало. Это такой, видно, ураган был. У нас вроде как бы нет. Но вот снежище. Это сегодня какое у нас? 27 апреля. Обалдеть вообще. Обалдеть. Люди еще вон на машинах. Смотрю. Многие переобулись сейчас. Не знаю, как на работу ехать. Мне самой аж страшно. Ой, ребят, сейчас стирала, машинка. Допрыгала до середины ванны. И видно, не знаю, оторвала или что, вот этот шланг. Сейчас я просто протерла здесь. Хочу подвинуть. Кто подскажет, как это вообще? Вот он туда не закручивается, ничего. Он что, просто должен туда втыкаться и все? Просто выдернула, когда она отодвинулась. Вот так вот, что ли? Я вот понять не могу. Кто знает, напишите, пожалуйста, а? Вот такая фигня у меня сейчас произошла. Я немножко как бы сначала вообще испугалась. Машинку подвинула. Вроде как, не знаю, короче, надо теперь, если стирку сегодня еще, надо стоять рядом с ней. Это, наверное, на слив, да? Шланг. Просто как потом, если что, отойти, вот так вырвет. Видно, начало у меня прыгать на отжиме. Поставила на коврике на 30 минут. Вот она у меня допрыгала до середины ванны. Сейчас буду ставить на место. Попробую. Но если кто увидит мое видео, такую проблемку, напишите. Я сейчас, конечно, скоро уезжаю. Трогать пока не буду. Я, конечно, еще на работе посоветуюсь. Че и как. Буду ждать ваших комментариев. Вчера в Озоне забрала. Заказывала давно иглы. Нет, это не иглы. Это пришло мне для джинс. Заказывала такие штучки на пуговицы. Если джинсы вдруг не застегиваются. Вот такие вот штучки. Я думала, иглы пришли. Одна серебряная, другая подзолотая. Если джинсы не застегиваются, вот здесь вот застегиваешь вот на такую пуговицу, расширитель, как бы он называется. Вот на пару сантиметров. Потом попробую. Ой, хотела пойти в магазин, печенки купить. На улице погода, конечно, ужасная. Посмотрите, что мне подарили. Ко мне девочки приезжали. Какую красоту подарили мне девчонки. Мою Джозечку. Это Ира покупала картину по номерам. И сама ее разрисовывала. Прелесть, не правда ли?
Это вообще просто такие краски. Это... Вот надо мне место найти, пока пусть стоит здесь. Я бы хотела, конечно, ее бы вот сюда вот прицепить. Вот сюда. Здесь пусто. Но тогда мне хочется с комнаты, чтобы она мне глаз радовала. Здесь вроде как она меня встречать будет. Вот, наверное, нет. Либо вот, скорее всего, вот сюда, наверное, я ее повешу. Вот на это место. Найду крючок такой, который прикрепляется, чтобы гвоздь мне туда не сверлить. Просто, чтобы наклеивался такой вот. И ее присобачу сюда, чтобы она мне глаз всегда радовала. Я просто на нее, вот честно, насмотреться, правда, не могу. Это чудо. Джойска ко мне приезжает. Чудо в перьях. И вот это вот. Прям на нее похожая лапа. Блин, свет так плохо падает, что ли. Красота он какая, да? Вот, девочки мои. Не. Вот, хотела в магазин сходить, не знаю, снег все с крыши падает. Я думаю, без подоконников останусь. Такой грохот просто неимоверный. Так, свет что плохо опять, освещение. Вот, поэтому в холодильнике порылась сейчас. Нашла это мясо грудки. На ужин приготовлю ППшные сейчас эти котлеты, наверное. Да, ППшные котлеты. У меня огурчик, помидорчик есть на вечер. Ни черта я не сбросила за эту неделю. Начала я двигаться хорошо, но день рождения, конечно, меня очень сильно так подвел. 2 дня, считай, дети приехали ко мне, а дети приехали поздно. Вон, видите, какой грохот, ужас. Дети приехали поздно, в 9 часов. Поздравили меня тоже. Вот такой вот букетик мне. Он стоит еще. Вот такой вот букетик мне подарили. И денежку. Чтобы я сама себе подарок купила. Вот я набираю сейчас, собираю. Уже хорошо так собрала. Вот, подумаю. И куплю себе какие-нибудь памятные подарки. Вот, а на следующий день девчонки ко мне приехали. Сидели, считай, до утра. Наговориться не могли. Ну, естественно, чуть-чуть и жахнули. Вот, поэтому мой распорядок вот этого дня слетел просто напрочь. На весы даже сейчас не хочу вставать. Я приблизительно знаю, что там сейчас напишет во мне воды. Сейчас очень сильно много. Вот. Не знаю, как пойдет дальше. Все-таки нет у меня силы воли. Одна могу все, когда я с людьми поддаюсь. Ну, а что делать? Такова жизнь. Никуда нафиг не денешься от этого. Вот. Ничего страшного, начинаем снова. Я понимаю, что это может быть бесконечно, но все равно надо к чему-то стремиться. Мне так кажется. Вот, не знаю, там, что там у меня. Нет еще. Ну, сейчас порежу мясо.
Сейчас порежу мясо, его прокручу. Так, добавляю вот сюда чеснок. Здесь мясо уже куриное. Лук. Немножко по луковичке буквально. Добавляю сюда творог 5%. Так, что нам будем это? Так, все это прокручиваем. Так, ну чуть-чуть, нет, надо, наверное, еще чуть-чуть. Лук. Лук не совсем прокрутился кусочками большими. Тогда, конечно, сюда добавлю еще, здесь чеснок добавлю, соли. Сразу я добавлю сюда. Боюсь пересолить сейчас. Так, все. Вот, хорошо. Оно прям, видите, как суфле. Вкусно как. Так, буду делать, наверное, в аэрогриле. Сейчас посмотрю. Так. Сюда я уже постелила бумагу. И формируем просто котлетки. И складываем. Маслом я не смазываю ничего. Сегодня у меня будет ппшный такой ужин. А то я в последнее время совсем расслабилась. Прям чересчур за эти 2 дня. И рыбки соленой поели. И пивка мы-то попили. И шашлык-то мы поели. И роллы заказывала Ира. Не знаю, куда столько много. Ой. Короче, наелись от души.
Ай-да-да. Ой, фарш какой холодненький. Так. Чтобы они не соединялись. Вот, там больше получится. Короче, получилось 6 котлеток. Ну, начинается понедельник, день тяжелый, а? Так. Ну и все, и ставлю я в аэрогриль. Так. Угу. Так. Попробуем, вот поставим на мясо. Поставила я на 185 градусов на 25 минут. Ну а готовые котлетки смотрите в следующем видео. Я вам все покажу. Приготовленные. Все покажу. Вот. Ну а на этом я с вами не прощаюсь. Я говорю до новых встреч. Всем пока-пока.